Это не дача, это дом жилой. Мы сюда вернулись, решили здесь обосноваться. Ребята у нас очень активные, Рома. Я обычно ночью помечтаю об этих тачках. мне надоело, что я все время за всеми убираю. И я хочу отдельную комнату. Чего, чего? Они очень дружные. Артем у нас более такой спортивнее, увлекается и занимается брэк-дансом. Много пространства, чтобы я с Лешкой мог как-то... А? Нет, чтобы ему... Придерживаться и брэк-танцевать. Можно? А Леша у нас... Я хочу кровать такую, которая она может садиться. У мальчиков одна комната. Она хоть и большая, но им в трем не хватает. И нам нужна действительно помощь специалиста, который бы правильно помог это распределить это пространство. Забрать из всех четырех мужики, Валя, а, а я, я сюда проведу одну девушку. Все, пошли. Наконец-то мы будем уезжать. Уезжать, отлично. Вы готовы? Да. І ми готові зустріти нашого нового дизайнера дивовижну людину Настасію Амай. привіт, Привет. я чи цю ногу не відламав, так треба да, чекав. Тут так якось Все, Настенька, займайся. Дякую. Давай я тебе закрию з того Давай. боку. Все три окна в нашей детской мы будем менять. Перед новыми окнами ставим задачу позаботиться о здоровье и комфорте наших юных героев. Они должны обеспечить тепло, тишину, как можно больше свежего воздуха, а также дневного света. Для того, чтобы обеспечить в помещении больше солнечного света, мы отказались от конфигурации старого окна, где было много непрозрачных частей, и установили современное двухстворчатое окно. Для того, чтобы обеспечить оптимальную тепло- и звукоизоляцию, мы используем пятикамерный профиль и двухкамерный энергоэффективный стеклопакет. Поворотная откидная створка обеспечивает разные режимы проветривания. Кроме того, каждое окошко мы оснастим москитной сеткой, для того, чтобы насекомые не тревожили детей. Маркерная краска она заменяет э, доску для рисования, а рисовать по ней можно обычным маркером для белой доски. На другой стенке мы используем магнитную краску. В ее состав входит э, порошок железа, и э, это ей позволяет примагничивать все магнитики, собственно, как холодильник. Это очень хороший идеальный вариант для детей, потому что можно крепить все их работы, все их грамоты на стенку, что, в принципе, самое интересное для деток. серый — это наша небольшая хитрость, потому что белый он зачастую становится серым, а у нас уже есть он в наличии. А белый он максимально расширяет пространство, делает его светлым. У нас есть три замечательных окна, что дает нам больше пространства и света. Дети постоянно будут читать, писать, рисовать, играть при естественном освещении. Для меня, вот как для мамы, это проблема куда вещи положить. О. <связь> Ви що спеціально вчили ті слова? О -о, о, о, а мама стала, чує? мама стала там ще. О, -о. і тепер хором. 3-4. о, -о, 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 -о Ромчик, чуєш? Я пам'ятаю, що ти хотів бути окремо від всіх. Ну, Бачиш, от... перестроюся від, від криватки, да? ну, я тебе мушу обрадувати, то є ігрова зона, то не, то не ліжко. От, чик. Все, переложимо. Індивідуальний кабінет. Получай. В тебе Ромчик одним словом, так як ти просив, отут вот проходить границя твоїх володінь, то є твій індивідуальний кабінет. Сідай. Все, Ромчик бос. Враховуючи різні, різні вагові категорії, що ти каратіст, він брейк дансіст що ви не билися за свою площадь і мені шкафчики. Ромчик, йди сюди. Дивися, стіна магнітна. Магниты монеты цепляются на стенку. То есть, чтобы не тыкать вот этими штучками, знаешь, какими ну, малюнки при... Вы вы малюнки лепить. Можно... Все рисунки можно лепить так. Я, я, понял, теперь тут будет бойня, потому что на, на стене Леши и можно малювать, а на стене Ромчика Раша. не можно малювать. Шкафов много, полок много, но они не мешают, они обыграны. Я просто в восторге от стены, на которой рисовать можно и к которой можно приклеивать все. Для меня это вообще... И это секретная кровать, секретное место. Но я думаю, что но для меня это очень важный момент, что и детям будет удобно, просто и весело. Мне тут нравится все понравилось рисование. Клинки Как я, что тебе новая кроватка. Да. У нас есть, слава богу, москитные сеточки, чтобы Классно. было и свежо, и ничего, ни сразу не вылетало и не залетало. Шикарно. Да. Семья, равняйсь. Смирно. То була сама здорова програма на цілому світі. Програма Дача. А тепер ще й футбольний клуб. На старт занімає марш! <звіт>